Софія просять розкрити таємницю. Пишуть Яна, хочу попросити, передайте, будь ласка, прохання Софії Михайлівні. Нехай розкриє таємницю. Що ж це за такий секретний знак космічний, який треба малювати на воді, щоб вода зарядилася і отримала позитивні заряди. Мої дорогі, Ми давно вам цей знак відкрили. Це знак єдинення з силами природи. І це знак треугольний в зі спіралью. их легко запомнить. Просто вот вам, вот вы посмотрели на этот знак, все, он у вас отпечатался в голове. Не надо вам вот так его взглядом его перерисовывать. Он отпечатался. Вот этот отпечаток положите мысленно на воду. И знак единения силы не природы он вообще такой гармоничный, как скрипичный ключ. Вот он, дорогие, два ведущих знака. Но не только эти. Я одну программу вот скоро посвящу э, духом природы, и мы с вами поймем, что мы состоим из э, стихий, из наше тело слагалось усилиями самых разных стихий. А мы их не благодарим. Они нас создали, они нас поддерживают, они нам чистят воздух, они нас согревают, дают нам огонь. Духи земли выращивают овощи фрукты. Понимаете? А мы даже не благодарим за это. Они все живые, и они хотят благодарности. И вот, вот что вы думаете, вот эти торнадо, цунами, это их возмущение тем, что мы такие свиньи, неблагодарные. Для нас все, мы не находим секунду, поблагодарить их. Ну, в общем, об этом мы с вами тоже поговорим. Так что никаких у нас нету тайн. Дорогие, Если вы, допустим, что-то сомневаетесь, ну, мыслите в карманчике эти два знака. То, что вы сделали мысленно... Вот он, этот снимок, я на 25-й. Вылечишь его. И вы там увидите внизу. Я предложила своему пациенту мысленно направить два шара луч, лучистых к Солнцу. А в следующем, когда я ему сказала, верни эти э, шары к себе, если мы отправили четыре шара, ни один, ни два, два сказали отправить, два вернуть. Вот четыре вышло на снимки. Минута, ну сколько, для того, чтобы это мысленно сделать. Вот то же самое будет, когда вы будете этот знак помещать на воду. Сомневаетесь? Достали значок из кармана и глазками перенесли. А можете даже не брать с собой эти значки в карман и не доставать. Все, вы вы посмотрели, запомнили, все, он отпечатается на воде. А опять, если у вас работает рамка или маятник, у померяйте энергию воды до и после. И все, и вы убедитесь, что вы все сумели сделать. Вот так, мои дорогие. Никаких так очищению воды, так уж? Это вообще колоссальное, колоссальное действие, мои дорогие. Вот Семен Давыдович сказал, что мы все видим. Мы все видим. И даже вот посоветовал, не нервничай. ну знаем, где и когда я нервничаю. Значит, они наблюдают за нами, где мы, что мы, что мы делаем. И если мы накладываем знаки на воду, значит, мы глубоко приняли космическое и божественное учение по приему энергии для нас, и передача ее природе. Что мы делаем, когда рисуем знак на воде? Мы передаем потоки божественной энергии воде. Вода передаст рыбам, травам своим, камешкам, которые в ней. И вода понесет это дальше по течению, потому что вода обладает памятью. А мы нарисовали эти знаки, значит, мы показали нашим учителям там наверху, что мы их учение приняли поняли, и все, и применяем на практике. То есть вы понимаете? Мы покажем, что все, что они для нас делают, уже у нас привелось. Вот оно соединение измерений в практической пользе и для себя, и для природы, и для своих детей, и для животных, и для растений. Так что, мои дорогие, с Богом! Активні. Михайла, ми ще а, зараз проводимо експерименти. От, от такі проволочки, да? такі космічні знаки добра, які зроблені в даному випадку у мене, приклад із Міді. І ми проводимо експеримент, що буде, якщо от, такі от знаки із Міді, або у нас там є із нержавічої сталі, закинути у водойми. Так як мідь не ржавіє і нержавіюча сталь також не ржавіє, ми зараз проводимо експерименти, наскільки збільшується енергія і наскільки зростає чистота водойми, якщо в ній опиняються такі от знаки. Але я думаю, що там досить потужна енергія, про результати ми вам повідомимо пізніше. Осіті в воду мідь не жити питьєву, тому що буде образовуватися очі, а в міді воно є завітний. Це якщо в річки Софієм Хана, річки і водою. Софіям Хана, в, річку, в річку, не для Софій, Мхай, на мене ще є одна ідея порозвішувати ці космічні знаки із проволок, порозвішувати у лісі, там де дерева, Ну, тільки, звісно, розвісити так, щоб люди цього не бачили. І це ж піде ефект на людей, це піде енергозарядка, підуть позитивні люди. і от таке добро ще можна зробити. Тихенько так, ну як кажуть російською мовою, на тихаря. вот так вот поразвешивать, але сделать добро. Яночка, вот ты представляешь, если эти знаки будут висеть <с konuş Uno> в поликлиниках, в госпиталях, в хирургических э кабинетах, там перевязочная, операционная. Так что, дорогие, включайтесь, включайтесь, мы же дети природы. Но ну, мы всего этого не знали, нам никто не рассказывал. А теперь мы знаем. І такі там усі, мелочні, а так ми добра добрами зможемо зробити. Ви ще питали, друзі, де розміщуються молитви? От у нас коли було відео про те, як говорив дух Океана, і там була молитва на відмолення саме з води, така покаянна молитва. От, Друзі, всім повідомляю, всі, хто писали, ця молитва знаходиться у спільноті. Телеграм каналу П'ятий вимір. Посилання буде тут під цим відео в описі та в першому коментарі. І всі молитви, які, наприклад, Софія Михайлівна додатково передає або вам зачитує на відео, вони там, в спільноті каналу П'ятий Вимір. Ви просто заходите, знаходите це в ленті, копіюєте собі, і у вас все залишається. І, дорогі, я практично закінчила роботу над молебними. к духам природы, к стихиям. Причем, значит, молебные были переданы на землю в 2010 году через Матушку Марию в Розариях. А около месяца назад высшие дали дополнение. Так мы соединили то, что было в 2010 году, и то, что пришло в мае. И у вас вот-вот будет это все в руках, и вы сможете взаимодействовать. З духами природи, з великої стихії. Так що, мої дорогі, інтересненько, вас ми сподіваюся, буде у нас у друкованому вигляді, в електронному кому треба буде, той собі перемілює. А, а кому захочеться мати у паперовому вигляді, щоб збереглося надовше, то можете також а, буде, так, придбати у крамнички, все буде в крамничці. Дякую, Софія Михайлівна. а ви, друзі, пишіть ваші питання у коментарях. Софія Михайлівна обов'язково всі коментарі читає і не залишає вас без уваги. До нових зустрічей! Буде цікаво та пізнавально!